кем? Давайте будем знакомиться. Как вас зовут? Георгиевна. Анна Георгиевна. Любовь Никитовна. Любовь Никитевна. Лена. Просто Елена. Ну что, знаете, я думаю, мексиканцам не подходят эти обычные русские, славянские, я бы даже сказал, имена. Давайте что-нибудь придумаем мексиканское. Итак, что мы вам можем предложить, что? Давайте подумаем. Давайте подумаем, есть какое-нибудь предложение? Хуанита. Как? Кончита? Как вам? Пойдет? Пойдет, Кончита. Что, сегодня можно и Кончитой побыть. Итак, у вас, давайте придумаем. Марианна. Марианна, да, мне нравится, все отлично. А что мне Кончита, да? Тут Марианна, а я Кончита. Да ладно, не будем о наболевшем. Итак, Хуанита. Хуанита. Замечательно. Пойдет? Замечательно. Итак, у нас есть Кончита, Марианна и Хуанита. Ваши аплодисменты. Мексика здесь. Ну что, дорогие друзья, мы выбрали вам замечательные, я считаю, имена. Всем нравится. Итак, знаете что? Сейчас мои мучачо вам помогут. И они вынесут вам замечательные ленточки в цвет замечательного мексиканского флага. Красный, белый и зеленый. Благодарю. Итак, вот смотрите, у нас есть группа поддержки большая, но они не знают, за кого болеть. Поэтому ваша задача сейчас будет раздать кому-то из зала ваши ленточки, тем самым показав, что эти люди будут поддерживать именно вас. По одной. Нет, не все, нет. Итак, у нас Кончита красный цвет, Марианна у нас зеленый цвет и Хуанита у нас белый цвет. Готовы? В зал! Быстрее, быстрее, быстрее раздаем своей группе поддержки замечательные ленточки. Быстрее, быстрее, быстрее раздаем. Замечательно, у нас есть уже две группы поддержки, которые получили ленточки. Итак, группа поддержки у нас. Хуаниты где? Отлично, давайте встанем, покажемся друг другу. Группа поддержки Хуаниты. Волна, отлично, здорово. Группа поддержки Марианны. Отлично, веселее, здорово. И группа поддержки у нас Кончиты. Воу, ничего себе, вот это да. Ну что, сейчас мы проверим вас, насколько вы знаете настоящую Мексику. Верите ли вы мне или нет? Сейчас я вам буду задавать вопросы. Ваша задача понять, правда это или нет. Если это правда, вы встаете по правую руку. Если вы считаете, что это ложь, вы встаете по левую руку. Все очень просто. Ну, от меня. Здесь право, здесь лево. Итак, первый вопрос. В Мексике все дома и улицы называют по номерам. Улица 1, дом 1, улица 3, дом 6 и так далее. Правда или ложь? Как считают наши? Правда или ложь? Ну вставайте, вправо или влево? Как вы считаете? Ложь. Вот сюда или сюда? То есть если вы считаете, что это ложь. Ну что, давайте не будем аплодировать, потому что это правда. Итак, второй вопрос. Здесь находится самая большая в планете песчаная пустыня. Именно в Мексике находится самая большая песчаная пустыня. Правда или ложь? Куда встаем?
Итак, Хуанита считает, что это... О, Марианна какая непостоянная у нас. Марианна и Кончита считают, что это правда. Но Хуанита сказала, здесь никакой пустыни нет. И она была права. Давайте аплодисменты. Ну что, дорогие друзья, слушаем внимательно следующее. Именно в Мексике сделали первый в мире шоколад. Как вы считаете, правда или ложь? Правда или ложь? Я не могу вам подсказывать. Вы считаете, что это ложь? Где, по вашему мнению, был первый шоколад сделан? Не могу точно сказать, но в Мексике точно недавно слышал где-то, но не могу сказать. Верно, в Бразилии. А в Бразилии у нас какао растет? Наверное, растет. Тоже думаю, Бразилия. Тоже думаете Бразилия? Но, к сожалению, вы были неправы. Потому что именно в Мексике произвели первый в мире шоколад. Давайте подарим аплодисменты мне, потому что я знал. Ну что, продолжаем. В одном из цирков Мехико двух крокодилов научили танцевать под латиноамериканскую музыку. Правда или ложь? Так, хорошо. У вас есть опыт в обучении крокодилов танцевать? Сегодня первый будет. Да? Волги? Волги только акулы, поэтому есть свистки, чтобы свистки. Веселедка, да. Итак, и крокодилы будут? Вы с собой привезли? Аккуратнее надо плавать. Итак, как считают Марианна и Хуанита? Ой, Кончита. Не верите? Ложь. Он сожрал бы. Ну что, бывает, и, как говорится, проруха. Правда? Они победили, конечно же, это ложь. Не могут крокодилы танцевать. Они могут только горькими солеными слезами плакать. Ну что, последний вопрос. В Мексике даже конфеты посыпают перцем. Правда или ложь? Итак, правда или ложь? Правда. Ну что, действительно правда, аплодисменты нашим знатокам Мексики. Дорогие друзья, вот знаете, самые настоящие мексиканцы должны знать самые настоящие пословицы мексиканские. У нас же есть русские народные пословицы. Все же их знают. Там из пруда не вытащишь щуку из пруда. Да? Вот. И сейчас я бы хотел у вас поинтересоваться, знаете ли вы настоящие мексиканские пословицы. Итак, я задаю вам на мексиканском, вы мне говорите на нашем отечественном, русском, незабугорном языке. Искать иголку в зарослях кактуса. Искать иголку в стоге сена. Ну что, аплодисменты, молодцы. Не спутаешь. Свое панчо ближе к телу. Молодцы, аплодисменты. Койотов боятся в прерию не ходить. Молодцы. Суксун в мешке не утаишь. Ну что, молодцы. Ну и, конечно же, самое последнее и самое классное. Без труда не вытащишь и кактус из песка. Да, конечно же. Ну что, давайте подарим аплодисменты. Молодцы. Но, знаете, у меня есть и для вас, дорогие друзья, тоже мексиканские настоящие пословицы. Ваша задача то же самое на нашем старославянском русском языке сказать правильный ответ. Итак, плохому кавальеру сомбреро мешает. Ноги, все правильно, ноги мешают плохому танцору. Сиесте время, текили час. Потехи час, конечно, молодцы. Кавальеру плакали, кололись, но продолжали давить текилу. Еще раз. Молодцы, аплодисменты. Удачливый кавальеро родился в сомбреро.
В рубашке родился, конечно же, по Хуану и сомбреро. По сеньке шапка сидит, конечно же. Красавица посмотрит, словно песо отдарит. Конечно же, молодцы. Ну что, давайте подарим друг другу аплодисменты. Знаем все настоящие мексиканские пословицы. Как вы думаете, что же будет дальше? Караул? Бегите? Ну, конечно же, нет. Знаете, у нас в Мексике принято, ну, не так сильно любят, но все-таки делают настоящую корриду. Именно сейчас я вас прошу пройти за кулисы, и вам помогут наши замечательные... Как тебя, подожди, как тебя зовут, давайте? Представься, моя дорогая, я не помню тебя, как зовут. Да что, ты с ума забыла? Ты не можешь придумать. Ну, у нас есть Педро здесь, этого хватает. Итак, сейчас пока наши замечательные дамы готовятся к корриде. Корриде, да, правильно называется? Корриде. Я бы хотел у вас уточнить, насколько вы знаете Мексику? Где она вообще находится? Ваш вариант ответа. Мексика находится в Мексике. Что непонятного? В Южной Америке. Да, конечно же. В Центральной Америке. Еще варианты. Северная Америка. И либо Латинская Америка. Еще. Южная Америка. Ага. Северная Америка. Итак, у нас тут, понимаете, 3 варианта ответа. Ну, нет, даже 4. Первый, конечно же, Мексика находится в Мексике. Что спрашиваете? Северная Америка, Южная Америка и Латинная Америка. Южная все-таки. Или северная. Ну что, дорогие друзья, а эту загадку я оставлю вам наконец. Ну а мы встречаем наших замечательных под аплодисменты Хуана! Кончита! И Мариана! Итак, уважаемые наши мексиканки, ваша задача сейчас просто развернуться на 360 градусов. Так, отлично, уже пошли танцы, пляски. Дорогие друзья, посмотрите на эти замечательные спины. На них написаны слова. Эти слова будут означать наших дам. Итак, разворачиваемся обратно на 360 градусов. Девушки, сейчас с вас снимут повязки. Ваша задача очень простая. Не дать прочитать на спине то, что у вас написано, другому человеку. Вам нужно спрятать свою спину, чтобы никто не прочитал, что у вас написано на спине. И никто из здесь стоящих. Давайте прочитывайте, что там написано. По-моему, Мариана уже. Итак, кто же прочитает первым все 3 слова? Так, первое слово есть. Запомните их. Да, и третье слово свое надо. Давайте, третье слово свое надо. Давайте. Какое? Все 3 слова назвать. Какое? Итак, у нас есть одно слово. Начес. Собственно, все понятно. Начес. Как правильно? Молодцы, знаю. Итак, вы... Начос и сомбреро, конечно же. И... Сомбреро, текила. Сомбреро и текила. А у вас?
Начушка. Ну, а что ж ты какой-то? Аплодисменты, ну что, вот так вот коррида у нас незамысловато быстро пролетела. Но я уверен, что дамы сейчас покажут себя лучше в других замечательных конкурсах. И сейчас на нашей сцене появляется стол. С чем бы вы думали? Да ладно! У нас появляется стол вот с такой стекилкой. Вы знаете, вот перед тем, как перейти к готовке замечательных коктейлей из текилы, нам нужно... Из чего вообще текила делается? Мариана знает лучше всех, из чего делается текила. Нет. Из кактуса, все верно, она лучше всех знает. Аплодисменты Мариане. И у нас появляются наши замечательные кактусы. Кактус Кончите, Мариане и Хуаните. Итак, группа поддержки где? Отлично. Но что-то у нас какие-то кактусы получились не колючие, да? Что мы можем сделать для того, чтобы они были колючие? На кого? Кого на что? Зубочистки наколоть в огурец? И вы думаете, что у нас получится кактус? Иголки будут? Ну, раз так, пусть по вашему желанию появятся здесь вот такие замечательные зубочистки. Сейчас ваша задача поддерживать ваших игроков, а ваша задача, кто быстрее повтыкает все эти зубочистки в огурец, крикнуть и сказать: «Кактус готов!» Готовы? 3, 2, 1, поехали! Поддерживаем, поддерживаем! Быстрее, быстрее, быстрее! Поддерживаем, поддерживаем! Готов. Самый красивый кактус, который видите вы сейчас. Итак, давайте посмотрим на этот кактус замечательный. Где у нас красные? Готовы? Нет, давайте. Воу! Вот такой вот кактус у нас. По-моему, елка какая-то. Это же неплохо. Вот такой вот белый кактус у нас. Отлично. И вот такой вот зеленый настоящий кактус у нас. Только с одной стороны иголки. Он как новогодняя елка украшен, только с одной стороны. Отлично. Держите. Ну что? Ну, для того, чтобы приготовить нам текилу, что для этого нужно сделать? Давайте у Кончиты спросим. Взять и налить стакан, ее сразу научили готовиться. Так, подождите, у нас есть кактусы. Из кактусов мы готовим текилу. Так? Из кактусов мы готовим текилу, но из кактуса. Да. Из кактуса надо выжать сок. А для того, чтобы выжать, что нужно сделать? Ну, наверное, надо иголки достать. Избавиться от колючек. А для этого у нас есть что? Настоящие, хорошие, красивые зубы. Ну и, конечно же, наши помощники. Вот я помню Педро, а остальных не помню. Где Педро? Давайте Педро встретим аплодисментами. Итак, зубами ваша задача сейчас, кто быстрее достанет эти замечательные зубочистки для готовки текилы, тот продолжает быстрее дальше. Поехали! Поддерживаем свои команды! Есть! Марианна! Ну что, молодцы, аплодисменты!
Марианна у нас как будто всю жизнь работала на фабрике по изготовке текилы. Она умеет доставать иголки из кактуса зубами. Аккуратнее с этими зубами. Итак, дорогие друзья, вот мы, собственно, приготовили с вами кактусы для приготовки текилы. И у нас есть вот... Ой, там прямо... И у нас есть вот такие замечательные, красивые бокалы, в которые мы сейчас будем выжимать нашу текилу. Давайте как-то, я не знаю. Ну да, собственно. Готовы? Выжимаем текилу для нашего коктейля. Прям бежит, смотрите, сок. Сок бежит. Текила готовится. Запахло уже текилой. А прям опьяняющий запах настоящей белой текилы. Давай. За кончину болеют громче всех. Ну что, давайте остановим производство текилы, а то я уже только от одного запаха пьянить начинаю. Итак, давайте, Кончита, посмотрим, что у нас получилось. Вот такая настоящая текила, прям плавает, с кусочками. Это кактус. Мы верим в это. Ну, вот такое вот, я не знаю, прям с закуской, прям с кактусом. Отлично. И у Марианны в последний момент у нее кактус просто бродил там. Вот этот вот замечательный коктейль. С закуской, конечно же. Отлично. Ну что, у нас есть с вами, помимо того, что текила уже готова, прям с закуской, прям совсем что там было, уже в стаканах налито. Но помимо этого у нас есть с вами топпинги и сок. Ваша задача сейчас сделать из того, что у вас в бокалах, настоящий мексиканский вкусный коктейль. Готовы? Ну что, а группа поддержки поддерживает. Так. Смешивают абсолютно все. Давайте, не стесняйтесь. Посмотрим, что у нас настоящего из этого получится. У нас есть помимо этого с вами фрукты. Так, пошло украшение. Что наши претенденты... Ура, Кончита! Мне кажется, что наши... Там прям уже бойня, прям, я не знаю, что там происходит. За фирменный апельсин, так сказать. Ну что, берите прям в руки свой коктейль. Нет, ни в коем случае. Нет. Пить пока не надо здесь падать. Маргариту Михайловну вызывать из медсанчасти. Не надо пока этого. У нас есть специально для вас последняя вишенка, так сказать, на торте, чтобы украсить ваши замечательные коктейли. У нас появляется Хуана. Точно вспомнить, тебя ж Хуана зовут. Тоже Хуана. Хуанита. Есть Хуана и есть Хуанита. Итак,
Ваши коктейли готовы. Давайте же узнаем, как называется ваш коктейль. Текила, ну, летняя. Текила летняя. Отлично. Текила летняя у нас готова. А что входит в ваш коктейль? Основа текила, значит, немного добавок фруктовых и хорошее настроение. Отлично, я думаю, это замечательный летний напиток. Текила летняя. Аплодисменты. Как школьница. Хуанита, вы приготовили домашнее задание? Угу. Как называется ваш коктейль? Солнечная сальса. Солнечная сальса. Не дурно, не дурно. Итак, а что же входит в эту солнечную сальсу? Текила и солнечное настроение. Текила и солнечное настроение. Почему бы нет? Отлично. Аплодисменты. Марианна. Что же это за замечательный зеленый коктейль? Это коктейль, утоляющий жажду. Это, собственно, все просто и понятно. Утоляющий жажду. А как броненосец Потемкин, утоляющий жажду, быстрый, смелый. Итак, резвый, точно. И что же входит у вас в Текила входит. Выходит и входит, я не понимаю. Определитесь как. Входит. Освежающая такая. Ну и настроение. Вы заметили, что у всех мексиканцев сейчас в бокалах есть настроение? Потому что все на теплоходе знают, что настроение именно в бокале находится. Отлично. Итак, ваша задача, дорогие друзья, сейчас продемонстрировать гордой мексиканской походкой под замечательную мексиканскую музыку ваш коктейль. Итак, включаем свет. Первая наша президентка Кончита со своей летней текилой. Отлично! Кончита, возвращайтесь к нам. Никто не видел, все смотрели вперед. Итак, Хуанита, ваши аплодисменты. Мне кажется, она окропила сейчас последние ряды своим коктейлем. Солнечным настроением. Итак, Марианна, ваши аплодисменты. Полетели груши. Отлично. Ну здорово, здорово, молодцы. Аплодисменты. Оставьте себе это на чай. Итак, дорогие друзья, сейчас я предлагаю Педро и Хуана, появитесь здесь. Возьмите, пожалуйста, бокалы, коктейли. Ваша задача сейчас найти тех замечательных мужчин, которые попробуют эти настоящие мексиканские горячие коктейли. Итак, в зал, дамы. Где мой Боря? Где мой Боря? Ну что, команды, поддержите своих конкурсантов. Нужно попробовать всего лишь. Есть, Марианна нашла своего единственного. Есть второй. Есть третий замечательный мужчина. Отлично. Ну что, давайте же представимся. Итак, как вас зовут? Я подойду попозже, пока сейчас память пока. Просто это эмоции на сцену вытащили. Так непривычно первый раз. Итак, как вас зовут? Карлос, я услышал слово текила, прибежал к стоматологу. Все правильно, аплодисменты. Карлос знает, куда бежать и где брать текилу. Именно здесь у нас в Мексике. Итак, как вас зовут? Александр. Почему бы и нет? Сказал я. Итак, как вас зовут? Педро. Джан Педро. Да? Все просто, очень просто.
Итак, вновь появляются под замечательную бурную музыку и аплодисменты наши коктейли. Итак, мы приглашаем вас, Хуанита, вместе с Карлосом. Итак, поближе вставайте. Карлос, давайте посмотрим на этот замечательный коктейль. Это, по-моему, Нотки Востока не чувствуешь? в Мексике нотки Востока. Да. Двойку вашему учителю географии. Ну да ладно. Я предлагаю вам только не надо сюда плевать, вот сюда. Я вам предлагаю только пригубить и сказать ваши впечатления. Мозги кипры. Ваши аплодисменты! Высшая оценка дана настоящим Карлосом. Проходите, пожалуйста, назад. Итак, я предлагаю Мариану и Александра. Вот сюда прям там. Санчо! Точно, я что-то как-то это... Санчо, аплодисменты Санчо. Вместе с Марианой появляется здесь на середине. Итак, как вам внешний вид коктейля? Здорово, нравится, отлично. Я предлагаю вам сейчас чуть-чуть пригубить его, дабы понять, что это за вкус, и дать свою оценку. Не знаю, как хотите. Тут все понятно и без слов, собственно. Заказывайте у Марианны коктейль. Я думаю, она сделает бизнес сегодня здесь на вашем флаконе. Мы можем продолжать или нет? Я не знаю. Итак, ты вот сразу туда, да, к этому коктейлю. Карлос переметнулся. Ну ничего, ничего. Я думаю, Хуанита не даст ему переметнуться. Итак, здесь на середине сцены появляются Кончита и Дон Педро. Итак, как вам на внешний вид? Да, я не вообще. А как вы это поняли? А потому что он еще не позеленел маленько, но скоро он... Вода не зацвела, да, как бы еще? Ну, в принципе, да, и не запахло еще. Итак, я предлагаю вам сейчас тоже пригубить его немножко и дать свою оценку. Все. Нормально. Можете его, да, конечно, оставить себе. Ну что, аплодисменты, высшая оценка дана. Проходите, пожалуйста. Ну, знаете, в каждой мексиканской, даже в каждом мексиканском городе и стране есть представитель власти. И нам сейчас нужен один мужчина, который появится здесь под эти бурные аплодисменты, дабы вот этим уже, я смотрю, маленьким городишкам, даже поселок такой городского типа, ПГТ, управлять. Итак, давайте, кто же у нас пойдет? Мне нужен один настоящий жгучий мексиканец. Настоящий мужчина. Я даже свой сомбреро ему отдам. Где? Где мужчина? Настоящий жгучий мексиканец. Ну что, давайте под аплодисменты встречаем. Он уже даже кепку надел, чтобы солнечный удар его в Мексике не ударил. Давайте, мы ждем вас. Громче аплодисменты. Ну что, давайте представимся, как вас зовут. Олег. Не. Нет. Сандро, ну что, у нас есть председатель. Сандро, ваши аплодисменты. Знаете, в каждой мексиканской вот таком ПГТ есть, конечно же, самодеятельность. Именно поэтому я сейчас с вам, у нас появляется Хуанита,
вот с такими замечательными карточками, с настоящими ролями для, так сказать, самодеятельности. И раздает вам вот эти вот замечательные роли. Давайте придумаем. Я сейчас, Сандро, можно я вас побеспокою немножечко? Понимаете, вот у нас есть театр, да, нашего, так сказать, ПГТ. Как мы его назовем? Мексиканский театр. Мексиканский театр Мучачо. Все, утвердили, Мучачо. Я подписал, говорит. Ну что, мы просим вас за кулисы. Вам тоже, да, конечно. Прочитайте, пожалуйста, ваши роли, внимательно запомните их и слушайте внимательно, что же вам необходимо сейчас будет делать. Дорогие друзья, к нам на теплоход сегодня приехала настоящая труппа из Мексики. Знаете, у них очень необычное название, но оно прогремело на весь мир. Я знаю, оно у вас сейчас на слуху. Театр Мучачо! Ваши аплодисменты. Действие первое. Занавес открывается. Занавес. Занавес открывается. Окей. Занавес открывается. Отлично. Все, занавес, уходи уже. Итак, жил-был Дон Педро. Знаете, что самое интересное? Это глава мафии. А куда Дон Педро ушел? Он жил. Он никуда еще не делал. Он жил. Он жил, сидел. Сидел себе мафиози на фазенде. Семечки от кактуса грыз. Сидел и грыз семечки. Так он сидел. Он сидел и грыз семечки. На кактусе прямо. Надоело ему семечки грызть, решил дрова поколоть. И начал колоть дрова. Так. Отлично. Мне даже продолжать неохота. Так хорошо получается. И была у него жена, 18-летняя модель Хуанита. Восемнадцатилетняя модель Хуанита появляется на сцене. Они очень любили друг друга. Ну прям очень-очень любили друг друга. А еще была у них дочка, очень веселая девочка, а звали ее Чика. И знаете, они тоже ее очень-очень любили. Конец первого действия. Занавес закрывается. Что? Закрывается. Он также... ну отлично уже. Все, да. Второе действие. Занавес открывается. Как вы понимаете, главная роль у занавеса. Комната дочки. Окно. Окно. Вот настоящее окно. Большое такое окно. Бронированное. А еще у окна есть маленькая форточка, которая постоянно открывается из стороны в сторону. У окна стоит гамак. Гамак стоит у окна.
В душе лежит. А гамак этот был непростой. У него было несколько режимов. Хорошо лежу. И хорошо лежу и качаюсь. Очень хорошо лежу и качаюсь. Третий режим. Отлично. И последний, самый любимый режим. Хорошо лежу с вибрацией. На гамаке сидит чайка. Чика. На гамаке сидит Чика. Чика, где наша? Чика. Она грустит. Сидит на гамаке и грустит. Так сядьте на гамак уже. Прям грустить не может. Вот и сидела Чика и ничего не делала. Переключала кнопочки из одного режима в другой. Вдруг в окно через форточку маленькую, которая постоянно открывается, врывается разбойник. Через окно, где? Через окно, через маленькую форточку. Он врывается. Что он делает? Врывается. И хватает Чику в охапку и убегает с ней через окно. Через окно. Он бросает ее. Конец второго действия. Занавес закрывается. Все, занавес закрывается. Действие третье. Занавес, как вы знаете, уже открывается. Занавес открывается. Ох уж этот занавес. Дон Педро и Хуанито горько плачут. Пойдем реветь. Горько плачут. Кто же спасет их дочь? Перед ними появляется индеец на коне. Где конь? Конь. На коне, на коне. Он дает неутешным родителям обещание спасти дочку. Нет. Дон Педро дает обещание родителям спасти их дочку. Дон Педро дает напутственные слова индейцу. Да. Верим, верим, спасай. А Хуанита решила дать индейцу ядра. Тяжелые ядра. Вот, отлично. Они благословляют его, и он уезжает на коне. С ядрами, тяжело, с ядрами. Конец третьего действия, занавес закрывается. О, как-то по-новому закрывается занавес. Действие четвертое, занавес открывается. В пустыне растет цветок. Вот прям сидит и растет. А цветок необычный, мексиканский, кактус называется. С огромными и опасными колючками. И маленьким цветочком. Маленьким цветочком. Вот, отлично. Вокруг него вьется шмель. Шмель присел на цветок. И полез внутрь за нектаром.
Достал один бидон, достал второй бидон и начал наполнять их нектаром. Что происходит? Наполнил и полетел дальше с бидонами. Посреди пустыни стоит могучее ветвистое дерево. Баобаб. Большое, могучее. А цветок-то куда делся? Все понятно. Многовековое дерево с большой и широкой листвой. В пустыне появляется разбойник с чикой. Где чика, где разбойник? И он привязывает ее к Баобабу. Да так, чтобы ее ноги не касались земли. Но в пустыне появляется индеец на коне. А куда разбойник-то делся? И начинает биться с разбойником. Не на жизнь, а на смерть. Достает он одно ядро, другое, и побеждает его. Срубает Баобаб и привязывает его к левому копыту. Срывает он кактус и дарит его чике. Кактус. Дарит его чике. Они садятся все вместе на коня и уезжают. А вслед за ними бежит раненый, но еще не упадший разбойник. Конец четвертого действия, занавес закрывается. Действие пятое, финальное, занавес открывается. Дон Педро и Хуанита все еще горько плачут. Нет им утешения, пропал смысл их жизни. Но тут на горизонте появляется индеец с чикой на коне. С разбойником и Баобабом. Родители счастливы. Они целуют друг друга. Они целуют дочку индейца, коня. Из дуба разжигают костер и пускают коня на шашлык. Играют свадьбу. Чики с конем. Шутка. Чики с индейцем. Какая-то еврейская свадьба. А что на свадьбах обычно кричат? Тут и сказочки конец. Ну а мексиканский настоящий театр. Мучачо. Ваши аплодисменты! Настоящие молодцы! Занавес закрывается. Артисты выходят на поклон. Громче, громче аплодисменты! Ну что, дорогие
друзья, вот она, настоящая мексиканская, так сказать, труппа артистов для вас, только для вас на нашем теплоходе и только сейчас. Давайте еще раз подарим аплодисменты. Ну а мы в свою очередь от теплоходной компании «Волга-Волга» дарим свои подарки и, конечно же, на долгую память. В баре до 12 пока работают, успевайте. Ну что, дорогие друзья, громче аплодисменты. Спасибо большое. Мы приглашаем вас в наш зал. Присаживайтесь, пожалуйста. Дорогие друзья, ну вот мы с вами побывали в настоящей Мексике. Посмотрели, как из кактусов делают настоящую текилу. Посмотрели вместе с вами настоящий мексиканский театр, узнали много настоящих мексиканских пословиц, поговорок и песен. Ну а сейчас, знаете, мы бы хотели вызвать на эту сцену Софьин Геннадий Антонович. Под ваши аплодисменты, если он здесь есть, выходите к нам на сцену. Выходите к нам, мы вас ждем. Козловская Екатерина Витальевна. И Котлякова Татьяна Владимировна, держатель алмазной карты. Под ваши аплодисменты появляется на этой замечательной сцене. Как вы думаете, зачем мы вас сюда позвали? Я думаю, чтобы спросить о каком-то там впечатлении остается. Ну, знаете, на самом деле мы сейчас будем продолжать давить текилу и огурцы. Да шучу я. Мы для вас подготовили настоящие подарки, потому что мы знаем, как вы для нас дороги, как мы для вас дороги. И это замечательная фотография вместе с капитаном. Под ваши аплодисменты в рамочке нашей теплоходной компании «Волга-Волга» вручается вам. Ну и, конечно, вам еще и замечательное полотенце «Волга-Волга». Спасибо большое, что вы вместе с нами. Отдыхайте и, конечно же, дружите вместе с нами. Продолжайте. Мы вас очень ценим. Спасибо большое. Дорогие друзья, на сегодня вместе с нами, вместе с вами, конечно же, нам помогали делать эту замечательную мексиканскую фиесту Хуанна, Ксения Владимировна, Педро, Павел, Родригес Роман. На замечательных барабанных установках и гитарах сидела у нас сегодня Ксения. Сегодня танцевали и фотографировали вас, конечно же, наша дорогая и замечательная Екатерина. Ну и знаете, всей бы вот этой вот замечательной, смешной, увлекательной вакханалии не получилось бы без нашего замечательного директора туризма Елены Александровны. Ну и вы, конечно же, самые лучшие зрители, наши дорогие туристы теплохода Михаил Кутузов. Спасибо вам большое. Буквально через несколько минут здесь мы вас ждем на дискотеке, чтобы вы продолжали отдыхать, веселиться. Ну а я вам говорю, до свидания, до скорых встреч.